רציתי למכור דירה ופניתי לפסגות נכסים, בא אליי דוד עם תוכנית פסגה, אז הוא מכר לי את הדירה תוך 5 ימים מהשבוע ועשה עבודה מאוד מאוד מקצועית, ומה שהבטיח הכל התבצע ממש בזמן, ומה שאני רציתי קיבלתי. עבודה הייתה מאוד טובה. תודה, добрый вечер. Мы с женой решили продать квартиру, обратились к Тивуху в Сагот Нехасим и получили максимальную помощь от этих ребят. Они нам помогли, они очень быстренько нашли нам клиентов. Мы буквально за неделю продали квартиру и остались очень довольны. Квартиру продали по максимальной цене, что это на сегодняшний день было даже выше цены шуба. Мы очень им благодарны и очень довольны. אז כשבוחרים מומחים, בוחרים פסגות נכסים.